بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня я расскажу о сподвижниках, которые принимали участие в битве при Бадре. Я уже рассказывал о них раньше, и сейчас я добавлю к своему повествованию о них еще некоторые сведения. Этим я завершу серию повествований о сподвижниках, принимавших участие в битве при Бадре. Об Амире бин Рабии повествуется, что его отца звали Рабия бин Кааб бин Малик бин Рабия. От Амира бин Рабии есть некоторые повествования. Абдулла бин Амир Рабия, со слов своей матери, Уми Абдулла бинат Абу Хайсма, повествует о том, как отреагировал Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, когда он увидел переселение мусульман в Эфиопию. Она повествует: Умар ибн Аль-Хаттаб был очень суров с мусульманами. В день переселения в Эфиопию, сев на верблюда и выдвинувшись в путь, я вдруг встретила его. Он спросил: «Куда направляешься, о Уми Абдуллах?» Я ответила: «Вы подвергали нас мучениям за нашу веру. Поэтому мы уезжаем в такую землю Аллаха, где нас никто не будет мучить». И вдруг он ответил: «Да будет с вами Аллах». Когда пришел мой муж Амир, я рассказал ему о мягкости Умара. Он сказал: «Ты надеешься, что он примет ислам? Клянусь Аллахом, он примет ислам не раньше, чем уверует осел его отца Аль-Хаттаба». Мой муж сказал так, потому что видел, как жестоко и грубо обходился Умар с мусульманами. Хазрат Абдулла бин Амир бин Рабия повествует: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил нас в поход в Нахла. Вместе с нами был и Хазрат Амар бин Сурака. Он был стройного телосложения и имел высокий рост. И в пути из-за голода он положил свои руки на живот, сел и не мог идти дальше. Мы привязали к его животу камень, и после этого он смог пойти с нами дальше. Мы пришли в одно арабское племя, и они накормили нас, и после этого мы отправились дальше». Когда они снова отправились в путь, он сказал: «Раньше я думал, что ноги поднимают живот, но сегодня я убедился в том, что это живот поднимает ноги». Хазрат Абу Хамама повествует: «Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Амира бин Рабия и Хазрата Сахля бин Хунейфа в разведку. В 8-м году по хиджре Хазрат Амир бин Рабия принял участие в походе назад ас-Салясиль. В этом походе ему в руку попала стрела, и он получил ранение. Абдулла бин Амир, со слов своего отца, Хазрата Амира бин Рабия, повествует: «Однажды посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проходил мимо одной могилы и спросил: чья это могила? Люди ответили, что это могила такой-то женщины. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил: почему мне не сообщили о ее смерти? Люди сказали: в это время вы спали, и поэтому мы не хотели беспокоить вас. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: не следовало так делать. Вы должны были сообщить мне о своих покойных. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выровнял ряды людей
и провел ее погребальную молитву. Абдулла бин Амир со слов своего отца повествует: «Когда бы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не отправлял нас в поход, он всегда выдавал нам в путь мешок фиников. Предводитель войска выдавал каждому воину горсть фиников, которые по мере необходимости постепенно съедались. В конце каждый воин получал по одному финику. Я спросил своего отца: разве вам было достаточно одного финика? Разве вы могли насытиться этим? Отец сказал: «О мой сын, не говори так. Мы осознали необходимость даже одного финика, когда у нас не было еды». О важности даже одного финика может знать только тот, кто испытал чувство голода. Когда Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, в период своего халифата изгнал иудеев из Хайбара, он раздавал людям землю в долине Кура. Среди этих людей был и Хазрат Амир бин Рабия. Когда Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, отправился в местность Джабия, селение в окрестности Дамаска, Хазрат Амир тоже был вместе с ним. Согласно одному из повествований, знамя Хазрата Умара находилось в руках Хазрата Амира. Когда Хазрат Усман, да будет доволен им Аллах, отправился в хадж, он назначил Хазрата Амира своим наместником в Медине. Существует разногласие относительно смерти Хазрата Амира бин Рабия. Согласно некоторым сведениям, он умер в период халифата Хазрата Усмана. Согласно другим сведениям, он умер в 32-м, 33-м, 36-м или 37-м году по хиджре. Согласно сведению от Алама ибн Асакира, он умер в 32 году по хиджре, и я считаю, что это более достоверная информация. Также повествуется о том, что после мученической смерти Хазрата Усмана он постоянно находился у себя дома. Люди не знали о нем, пока он не умер. Абдулла бин Амир со слов своего отца, Хазрата Амира бин Рабия, повествует: во времена посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, один человек из племени Бану Фузара заключил брак с женщиной, подарив ей в качестве махра обувь. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, позволил ему это сделать. Абдулла бин Амир со слов своего отца Хазрата Амира бин Рабия повествует, что он видел, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который находился в пути и сидел верхом на своей верблюдице, совершал ночью дополнительную молитву, продолжая молитву, куда бы она ни поворачивалась вместе с ним. Хазрат Амир бин Рабия повествует: однажды, когда мы были вместе с посланником Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, в пути, была очень темная ночь, мы собрали камни и расчистили место для намаза, и мы не смогли определить, в какой стороне кибла, а когда показалось солнце, оказалось, что мы молились не в сторону киблы. Мы рассказали об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и тогда Аллах ниспослал эти аяты. И Аллаху принадлежит и восток, и запад, и куда бы вы ни обратились, там лик Аллаха. Воистину Аллах, расширяющий возможности, всезнающий.
Эти повествования взяты из книги Хилият уль-Авлия. Вполне возможно, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, просто процитировал им эти аяты, но они не были ниспосланы там. Хазрат Амир бин Рабия повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что человека, который призовет на него благословение, Аллах благословит за это 10 раз. Так что теперь от каждого зависит, призовет ли он больше благословений или меньше. Еще в одном месте Хазрат Амир бин Рабия повествует: ангелы призывают благословение на того человека, который призывает благословение на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пока он занят этим. Так что теперь от каждого зависит, призовет ли он больше благословений или меньше. Следующий сподвижник, Хазрат Харам бин Мильхан, да будет доволен им Аллах, у него не было потомства. Хазрат Абдулла бин Аби Талха сообщает со слов Хазрата Анаса, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил его дядю, брата Сулейм, во главе 70 всадников к Бану Амир. Глава многобожников Амир ибн ат-Туфейль предложил посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выбрать одно из трех, сказав: либо тебе достанутся бедуины, а мне те, кто живут в городах, либо я стану твоим преемником, либо я нападу на тебя с 2000 воинов из Бану Гатафан. Однако Амир заразился чумой в доме Он сказал: «Меня поразила верблюжья чума в доме женщины такого-то семейства. Приведите же мне мою лошадь». И он умер, сидя верхом на своей лошади. Итак, Харам, брат Сулейм, вместе с хромым человеком и другим человеком из такого-то племени отправились к Бану Амир. Харам сказал своим спутникам: «Будьте рядом со мной, я пойду с ним, а я пойду с ним. Если они дадут мне гарантию безопасности, вы будете рядом. Если же они убьют меня, то отправляйтесь к вашим товарищам». Затем Харам подошел к ним и сказал: «Вы предоставите мне безопасность, чтобы я передал вам послание посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Он начал говорить им, но они подали знак человеку убить его, и он подошел к нему сзади и ударил его копьем. Харам сказал: «Аллах велик, я преуспел, клянусь владыкой Каабы». Затем они догнали одного из спутников Харама и убили его вместе с остальными людьми, кроме хромого человека, который спрятался на вершине горы. Тогда Аллах ниспослал аят: «Аллах доволен ими, и они довольны им». После этого события посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, 30 дней обращался к Аллаху с мольбами против племен Рил, Закван, Бану Лахьяни, Усайя, которые ослушались Аллаха и его посланника, мир ему и благословение Аллаха.
Это повествование из Сахих аль-Бухари. Согласно другому повествованию из Сахих аль-Бухари от Хазрата Анаса, вместо копья была пика. Согласно еще одному повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в течение месяца в намазе фаджр молился против двух племен Бану Сулейма, Рил и Закван. Хазрат Анас повествует, что этим было положено начало совершению молитвы кунут, раньше ее не совершали. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, повествуя о мученической смерти хафизов священного Корана и о страсти пожертвований сподвижников, написал: «Читая исторические повествования, мы понимаем, что когда сподвижники отправлялись на войну, они знали о том, что если они станут мучениками, их ожидает большая радость и покой. Если они испытывали боль, они воспринимали ее как чувство радости. Таким образом, в жизни сподвижников есть множество таких событий. Они знали, что смерть на пути Аллаха является для них радостью. Например, среди тех, кто знал Коран наизусть и был отправлен посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с ним для проповедования к одному из арабских племен, был и Харам бин Мильхан. Он был отправлен к Амиру бин Туфелю, главе племени Амир. Все остальные сподвижники шли за ним. Сначала Амир бин Туфель и его товарищи лицемерно угостили его, но когда он успокоился и стал проповедовать, один из этих коварных людей знаком указал одному из этих плохих людей убить Харама бин Мильхана, и он ударил его копьем в спину. Этот сподвижник упал и, падая, невольно произнес: «Аллах велик, я преуспел, клянусь владыкой Каабы». Затем эти нечестивцы напали на других сподвижников. Освобожденный раб Хазрата Абу Бакра Амир бин Фухейра, сопровождавший посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, во время его переселения из Мекки в Медину, в момент своей мученической смерти невольно произнес: «Я преуспел, клянусь Аллахом». Об этом повествует тот, кто убил его, и после этого стал мусульманином. Он стал мусульманином из-за слов Амира бин Фухейра. Это событие говорит о том, что для сподвижников смерть была радостью, а не болью. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб подробно написал об этом событии. Человек по имени Абу Бара Амири, который был вождем племени, расположенного в Центральной Аравии и известного как Бану Амир, пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, чтобы встретиться с ним. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, очень мягко и с любовью передал ему послание ислама. Он вначале с интересом и вниманием выслушал обращение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, но не принял ислам. Тем не менее, он подчинился посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «Отправьте со мной в Нечд несколько сподвижников, которые могли бы отправиться туда и проповедовать послание ислама его жителям. Я уверен, что жители Нечда не отвергнут ваше послание». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я не доверяю жителям Нечда». Абу Бара ответил: «Не волнуйтесь, я гарантирую им безопасность». Поскольку Абу Бара был вождем племени и был влиятельным человеком, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поверил ему на слово и отправил группу сподвижников в Нечд. Так об этом рассказано в истории. В Бухари повествуется, что несколько человек из племени Рил, Закван и так далее предстали перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и заявили, что принимают ислам. Затем они попросили, чтобы вместе с ними было отправлено несколько человек, чтобы помочь им в борьбе с народом, который является врагом. Нет никаких уточнений относительно характера запрашиваемой помощи, миссионерской или военной. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отослал эту группу.
Одна из перспектив применения этих двух повествований заключается в том, что, возможно, Абу-Бара Амири, вождь племени Амир, также пришел вместе с жителями Рила и Заквана и говорил с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, от их имени. Таким образом, согласно историческому повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я не доверяю жителям Нечда». На что он ответил: «Не волнуйтесь, я даю вам гарантию, что вашим сподвижникам не причинять вреда». Это указывает на то, что жители Риля и Заквана также пришли с Абу-Бара, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был обеспокоен из-за них. В любом случае, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил группу сподвижников под руководством Мунзира бин Амра Ансари в месяц Сафар в 4 году по хиджре. Эти люди были в основном из ансаров, и их общая численность составляла 70 человек, и почти все они были хафизами, то есть знали наизусть священный Коран. Днем они собирали дрова в лесах, чтобы свести концы с концами, а большую часть ночи проводили в поклонении. Когда эти люди достигли места, известного как Бир-Маун, которое было названо так из-за колодца с водой, человек по имени Харам бин Мильхан, который был дядей Анаса бин Малика по матери, обратился с посланием ислама к Амиру бин Туфелю, который был вождем племени Амир и племянником Абу-Бара Амири по отцовской линии. Остальные сподвижники остались позади. Когда Харам бин Мильхан прибыл, чтобы встретиться с Амиром бин Туфелем и его последователями в качестве посла от посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сначала они, проявив свое лицемерие, тепло поприветствовали его, но после того, как он сел и почувствовал себя непринужденно и начал проповедовать послание ислама, кто-то из этих злых людей подал сигнал кому-то другому, и он ударил этого невинного эмиссара копьем сзади и убил его. В то время Харам бин Мильхан произнес слова: «Аллах величайший, клянусь владыкой Каабы, я достиг своей цели». Амир ибн Туфель не был бы виновен в убийстве этого эмиссара посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, один. На самом деле, после этого он подстрекал людей своего племени, Бану Амир, напасть и на оставшуюся группу мусульман, но они отказались и сказали, что не станут нападать на мусульман из-за гарантии Абу-Бара. После этого Амир собрал Бану Рил, Закван и Усаю и так далее из племени Сулейм, то есть те же племена, которые пришли к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в качестве делегации, согласно повествованию Бухари, и напал на эту маленькую и беспомощную группу мусульман. Когда мусульмане увидели этих кровожадных зверей, мчащихся к ним, они сказали: «У нас нет с вами вражды. Мы пришли только с поручением от посланника Аллаха. Мы не пришли сражаться». Но они не слышали их и убили их всех. Среди сподвижников остался в живых только один человек, который хромал и успел подняться на вершину горы. Его звали Кааб бин Зайд. Из различных повествований выясняется, что неверующие напали также и на него, из-за чего он был ранен. Неверующие ушли, посчитав, что он мертв, но на самом деле он выжил. 2 человека из этого сообщества сподвижников в то время отделились от группы, чтобы пасти своих верблюдов и так далее, и их звали Амр бин Умайя Замри и Мунзир бин Мухаммад. Когда они посмотрели в сторону своего лагеря, они увидели стаи птиц, летающих над головой. Они хорошо понимали эти знаки пустыни и сразу же пришли к выводу, что произошла битва. Когда они вернулись, их взором предстало это жестокое кровопролитие, учиненное этими бессердечными неверующими. Увидев эту картину издалека, они стали советоваться, что им следует предпринять. Один из них предложил им немедленно бежать в Медину, чтобы сообщить об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Другой, однако, отверг это предложение и сказал: «Я не убегу оттуда, где был убит наш амир Мунзир бин Амр». Поэтому он пошел вперед и обрел мученическую смерть в битве. Другой, которого звали Амр ибн Умайя Замри, был взят неверующими в плен. Возможно, они убили бы и его, но когда они узнали, что он из племени Музар, согласно обычаю Аравии, Амир ибн Туфель отрезал ему челку и освободил его, сказав: «Моя мать поклялась освободить раба из племени Музар, и поэтому я освобождаю тебя». Таким образом, из этих 70 сподвижников выжили только 2. Одним из них был этот самый Амр ибн Умайя Замри, а вторым был Кааб бин Зайд, которого неверующие оставили, полагая, что он уже мертв.
Амир бин Фухайра, освобожденный раб Хазрата Абу Бакра и один из первых последователей ислама, также был среди сподвижников, которые обрели мученическую смерть в трагическом событии в Бирмауне. Он был убит человеком по имени Джабар бин Салама. Впоследствии Джабар стал мусульманином и утверждает, что причина, по которой он принял ислам, заключалась в том, что когда он убил Амира бин Фухайру, тот воскликнул: «Клянусь Аллахом, я достиг своей цели». Джабар рассказывает: услышав эти слова, я был удивлен тем, что я убил этого человека, а он сказал, что достиг своей цели. На самом деле это очень странно. Позже, когда я поинтересовался о причине этого, мне сообщили, что мусульмане считают жертвование своей жизнью на пути Аллаха величайшим успехом, которого может достичь человек. Это произвело такое неизгладимое впечатление на мой характер, что в конечном счете именно это влияние привело меня к исламу. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижники получили известие о происшествии с Раджи и Бирмауни примерно в одно и то же время. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был глубоко опечален этими трагическими событиями до такой степени, что повествуется о том, что он никогда не был настолько глубоко опечален чем-либо до или после этих событий. Несомненно, убийство путем обмана около 80 сподвижников, особенно таких сподвижников, которые были хафизами священного Корана и происходили из бедного слоя общества, не было рядовым событием даже по стандартам варварских обычаев и практики Аравии того времени. Лично для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, это было подобно потере 80 сыновей и даже больше этого. Дело в том, что для духовного человека духовные связи гораздо дороже, чем мирские отношения для мирского человека. Следовательно, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был глубоко опечален трагическими событиями, но в любом случае ислам учит проявлять терпение. Услышав эту новость, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся». Далее он сказал: «Это результат действия Аби Бара, ибо мне не было по праву отсылать этих людей, и я опасался жителей Нечда». После этого он замолчал. Следующий сподвижник — Хазрат Саад бин Хуаля. Он был из племени Бану Малик бин Хасль бин Амир бин Луи. Согласно некоторым источникам, это племя состояло в союзнических отношениях с племенем Бану Амир. Он приехал из Йемена и был персидского происхождения. Хазрат Амир бин Саид сообщает, что Саад ибн Абу Вакас, да будет доволен им Аллах, сказал: «В год прощального паломничества я так тяжело заболел, что был уже близок к смерти, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, навестил меня. Я сказал: «О посланник Аллаха, ты видишь, до чего меня довела болезнь? Я богат, а наследников, кроме дочери, у меня нет. Так не разделить ли мне 2/3 своих денег бедным?» Он сказал: «Нет». Я спросил: «А половину?» Он сказал: «Нет», а потом добавил: «Треть, о Саад! Но и трети будет много, ведь тебе лучше оставить своих наследников богатыми, чем лишенными средств и вынужденными просить у людей. И поистине ты обязательно получишь награду за все то, что потратишь ради лика Аллаха, и даже за кусок пищи, который ты положишь в рот своей жене». Тогда я произнес: «О посланник Аллаха, оставят ли меня здесь после того, как уедут мои товарищи?» Он сказал: «Тебя ни в коем случае не оставят, и какое бы праведное дело ты ни совершил, оно непременно возвысит тебя. Кроме того, возможно, что ты проживешь еще долго, чтобы благодаря тебе одни люди получили пользу, а другим был нанесен вред. О Аллах, заверши переселение для моих сподвижников и не вынуждай их отступать. О бедный Саад ибн Хауля». И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стал выражать сожаление в связи с тем, что этот человек умер в Мекке. Согласно еще одному из повествований, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, всегда жалел о том, что Саад бин Хауля умер в Мекке.
Посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не нравилось, если какой-то человек переселялся из Мекки и затем возвращался туда, кроме как для совершения хаджа и умры. एक रिवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साद बिन खौला के लिए अफसोस करते थे कि वो मक्के में मर गए। ये इसलिए कि जिसने मक्के से हिजरत की उसके लिए Исмаил бин Мухаммад бин Саад повествует, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел Саибу бин Умейру аль-Кари не хоронить Саада бин Хауля в Мекке, если он умрет там. बिन मोहम्मद बिन साद से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहिब बिन उमैर अलकारी को हुक्म फरमाया। Согласно другому повествованию, эти слова были высказаны в отношении Хазрата Саада бин Абу Вакаса. और एक रिवायत के मुताबिक हज़रत साद बिन अबी वकास के मुताबिक Передается от Субаи, да будет доволен ею Аллах, что она была женой Саада ибн Хаули из Бану Амир ибн Луи. Он принимал участие в битве при Бадре и умер во время прощального хаджа. Она в это время была беременна и родила почти сразу после его кончины. Очистившись от послеродового кровотечения, она приготовилась к встрече женихов. Тогда к ней пришел Абу Ас-Санабиль ибн Бакак из Бану Абдудар и сказал: «Я вижу, ты приготовилась встречать женихов и собираешься выйти замуж, но ты не имеешь права выходить замуж, пока не пройдет 4 месяца и 10 дней со дня смерти твоего мужа». Субая сказала: «Когда он сказал мне это, я тем же вечером отделилась и пошла к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Я спросила его об этом, и он сказал, что мой идда, срок ожидания, закончился с рождением ребенка, и сказал мне выходить замуж, если я этого хочу». Здесь мы находим ответ на некоторые вопросы. आपने मुझे फतवा दिया कि जब मैंने वज़ा हमल किया तो हलाल हो गई और मुझे इरशाद फरमाया कि अगर मैं चाहूँ तो शादी कर सकती हूँ। Следующий сподвижник Хазрат Абу Аль-Хайсам бин Ат-Тайхан. Его брата звали Убейд бин Убейд или Атик бин Ат-Тайхан. Он принимал участие в битве при Ухуде. Повествуется о том, как однажды он спросил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Поскольку я являюсь первым, кто принес обет верности, как нам поступить?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Принесите мне свой обет верности о том, о чем принесли обет верности сыновья Израиля пророку Моисею, мир ему». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Хазрата Абу Аль-Хайсама и Хазрата Усейда бин Хузейра главами племени Абдуль-Ашаль. Во время войн он всегда носил 2 меча. По этой причине его называли Зус-Сейфейн, то есть человек с 2 мечами. Хазрат Мирза Башир Ахмад написал, что в битве при Сифине он сражался на стороне Хазрата Али и обрел мученическую смерть. Следующий сподвижник Хазрат Асим бин Сабит. У него был сын от Хинды бинт Малик. Его сына звали Мухаммад. Комментируя один из аятов священного Корана, Хазрат 4-й халиф обетованного Мессии написал о 14 сподвижниках, которые постоянно находились рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, никогда и ни при каких обстоятельствах не оставляли посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Имам Рази написал: из числа мухаджиров были следующие сподвижники: Хазрат Абу Бакр, Хазрат Али, Хазрат Абдурахман бин Ауф, Хазрат Саад бин Абу Вакас, Хазрат Талха бин Убайдуллах, Хазрат Абу Убейда бин Аль-Джарах и Хазрат Зубейр бин Аль-Авам, да будет доволен ими Аллах. Шииты утверждают, что там был только Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, однако на самом деле это не так.
Из числа ансаров были следующие сподвижники: Хазрат Хубаб бин Мунзир, Хазрат Абу Даджана, Хазрат Асим бин Сабит, Хазрат Харис и, вероятно, Хазрат Сахал бин Хунайф, Хазрат Усейд ибн Хузейр и Хазрат Саад бин Муаз, да будет доволен ими Аллах. Также повествуется о том, что было 8 человек, которые поклялись, что готовы умереть за посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. 3 из них были мухаджирами и 5 ансарами. Удивительно, что никто из них не погиб, Всевышний Аллах необыкновенным образом сохранил их. Следующий сподвижник Хазрат Сахал бин Хунайф Ансари. Хазрат Ибн Аббас повествует: в битве при Бадре у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, было 100 верблюдов и верблюдец, и 2 лошади. Верхом на одной из них был Хазрат Мигдад бин Асвад, а на второй Хазрат Мусаб бин Умейр и Хазрат Сахал бин Хунайф. Сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по очереди ехали верхом на них. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Али и Хазрат Марсад бин Аби Марсад Ганави, союзник Хазрата Хамза ибн Абдуль-Мутталиба, по очереди ехали на одном верблюде. Среди сподвижников, которые были рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в битве при Ухуде был и Хазрат Сахал бин Хунайф. Ясир бин Амр повествует: однажды я пришел к Хазрату Сахал бин Хунайфу и попросил его рассказать мне один хадис от посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о хариджитах. Он сказал: я расскажу тебе об этом так, как рассказал мне об этом посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и не больше этого. Я слышал от посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, об одном народе, который выйдет оттуда, и он указал в сторону Ирака. Они будут читать священный Коран, но он не опустился ниже их горла. Они выйдут из религии так же, как стрела выходит из лука. Повествующий спросил его: не указал ли посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, на какие-то признаки этого народа? Он ответил: я рассказал тебе только то, что слышал об этом. Дальше думай сам. Умейр бин Саад повествует: Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, провел погребальную молитву Хазрата Сахала бин Хунайфа с 5 такбирами. Люди спросили, что это за лишний такбир? Хазрат Али ответил: это погребальная молитва Сахала бин Хунайф, принимавшего участие в битве при Бадре. Те, кто принимали участие в битве при Бадре, имеют превосходство над теми, кто не принимал в ней участие, поэтому я пожелал сообщить вам о его величии. Следующий сподвижник Хазрат Джабар бин Сахар. Повествуется о походе Хазрата Али на племя Бану Таи. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Али вместе со 150 воинами к племени Бану Таи, чтобы разбить их идола по имени Фульс. Племя Бану Таи обитало на северо-востоке от Медины. В этом походе посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вручил Хазрату Али большое черное знамя и одно небольшое белое знамя. Хазрат Али ранним утром разбил об землю идола потомства Хатама Фульса. По возвращении Хазрат Али привез с собой множество трофеев и пленных. В этом походе знамя ислама было в руках Хазрата Джабара бин Сахара. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, спросил мнение своих сподвижников относительно этого похода. Хазрат Джабар бин Сахар сказал: нам будет лучше оставаться верхом и рано утром напасть на них. Хазрату Али понравился его совет. Хазрат Джабир бин Абдулла повествует: во время намаза я встал слева от посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Однако он взял меня за руку и поставил справа от себя. Когда подошел Хазрат Джабар бин Сахар, он поставил нас обоих позади себя. Следующий сподвижник Хазрат Умейр бин Аби Вакас. Его убил Амар бин Абди Вуд. Согласно другому повествованию, его убил Ахсан бин Саид.
Повествуется, что в месяц Сафар в 9 году по хиджре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Кутайбу к племени Хасам, которое обитало в окрестностях Табалы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел им напасть внезапно. Эти сподвижники отправились туда на 10 верблюдах, на которых они ехали по очереди. Там они захватили одного человека, чтобы разузнать у него об этом племени. Этот человек сначала прикинулся немым, а затем стал кричать, чтобы предупредить свое племя, и мусульмане убили его. Хазрат Кутайба вместе со своими спутниками выждали момент, когда люди этого племени заснут, и они не нападали на них, пока они не заснули. Между ними произошло жестокое сражение. Несколько людей с обеих сторон были ранены. Хазрат Кутайба убил несколько человек и увез их женщин и скот в Медину. После передачи 5-й части трофеев и Байтуль-Мал, каждый из них получил по 4 верблюда. В то время один верблюд по стоимости был равен 10 козам. Имам Багави написал, что Хазрат Укба бин Амир не передавал никаких хадисов. Таким образом, сегодня я завершил повествование о сподвижниках. Я также хочу обратить ваше внимание на молитвы за мусульман Ахмади Пакистана. Пусть Всевышний Аллах облегчит их трудности, с которыми они сталкиваются. Молитесь, чтобы Всевышний Аллах вразумил представителей закона и тех, кто творит жестокость якобы во имя Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Пусть Всевышний Аллах привлечет их к ответственности. Также молитесь за общину Буркина-Фасо. Там мусульмане Ахмади тоже сталкиваются с трудностями. Там тоже террористы и экстремисты творят жестокость якобы во имя Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. В Алжире правительство и суд также жестоко относятся к мусульманам Ахмади. Пусть Всевышний Аллах возьмет каждого мусульманина Ахмади под свою защиту. Сосредоточьтесь на молитвах и раздаче милостыни. Пусть Всевышний Аллах убережет их всех от зла врагов. После пятничной молитвы я совершу погребальную молитву Джаназа Гайб в отсутствии покойного по некоторым членам нашей общины. Первый из них, уважаемый Мухаммад Рашид Сахиб, сын Чодри Башрат Ахмад Сахиба из Гутриала, округа Гуджрат. 19 февраля противники Ахмадията зашли к ним в дом и убили его. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. В момент его мученической смерти ему было больше 70 лет. Мухаммад Рашид Сахиб жил один в своем доме в Гутриала, округа Гуджрат. В его доме был бесплатный гомеопатический диспансер, который служил на благо жителей города. У него лечились как жители его деревень, так и другие люди. 2 человека под видом больных и нуждающихся в лекарствах проникли в его диспансер. Затем они открыли по нему огонь из оружия. В итоге он там же на месте обрел мученическую смерть. Один из его убийц был хафизом Корана, после этого они убежали оттуда. Через несколько минут после этого пришел один из работников мученика и сообщил об этом в отдел полиции. Также передали, что один из этих убийц был найден мертвым в поле, он и был хафизом Корана. Следствие продолжается и в отношении его смерти. Другой убийца уже арестован. По крайней мере, полицейские все же арестовали его. Ахмадият пришел в семью мученика посредством Хазрата Мунши Султана Алим Сахиба, да будет доволен им Аллах, который был сподвижником обетованного Мессии мир ему. Он тоже был из Гутриала, округа Гуджрат, и работал там учителем в местной школе. В 1906 году он отправился в Кадьян и принес там свой обет верности на благословенной руке Хазрата обетованного Мессии мир ему. После окончания 10-летней школы он пошел служить в армию. После нескольких лет службы в армии он подал в отставку. В 1984 или 1985 году он вместе со своей семьей переселился в Норвегию.
Несмотря на то, что он уже имел гражданство Норвегии, в 2008 году он вернулся обратно в свою деревню. Он часто посещал Норвегию. На своей родине, занимаясь земледелием, он также открыл бесплатный гомеопатический диспансер ради служения человечеству. Свою деятельность он продолжал до самой своей смерти. По милости Аллаха он был муси. В своей общине он служил на посту секретаря Ислаху Иршад. Он был очень общительным и добрым человеком. Он поддерживал дружеские отношения со всеми людьми. Он обладал страстью служения другим людям. Он помогал всем нуждающимся, несмотря на их религиозную принадлежность. Мученик любил институт Ахмадийского халифата. Он был очень гостеприимным человеком и особенно гостям, прибывшим из центра общины. Он регулярно совершал пятикратную молитву. Он часто организовывал бесплатный медицинский лагерь. Его племянник Рафе Ахмад, миссионер из Кот-д'Ивуар, пишет: «Он был всеми любим человеком, обладал страстью служения человечеству, постоянно помогал бедным». Он был хорошим проповедником. Всевышний Аллах посредством его рук исцелил многих людей. Он регулярно слушал пятничные проповеди Хузура. Несколько дней назад его супруга Парвин Ахтар Сахиба, будучи в Норвегии, видела сон. Во сне она увидела, что кто-то совершил нападение на ее мужа и пытался убить его. После этого она просила его соблюдать осторожность. У покойного мученика осталась супруга, 5 дочерей и 2 сына. Одна из его дочерей живет в Пакистане, остальные его дети живут за рубежом в разных странах. Шахид Махмуд Кахлун Сахиб, старший миссионер общины Норвегии, пишет: «Мученик был очень добрым и скромным человеком. В Норвегии он также помогал людям гомеопатическими лекарствами. После выхода на пенсию он уже в течение 12-13 лет жил в Пакистане. Там он тоже помогал людям. Время от времени он посещал и Норвегию. Всевышний Аллах посредством его рук излечил многих людей. Он всегда помогал больным и иногда даже доставлял лекарства им домой. Его супруга приходилась ему родственницей. Когда они поженились, она не была мусульманкой Ахмади, но никогда не противостояла своему мужу. Все их дети сочетались браком с мусульманами Ахмади. В последний раз он был в Норвегии в 2018 году. В том же году его супруга принесла обет верности. Он говорил, что приезжал в Норвегию ради этой цели. Он говорил, что в Пакистане есть сильное противодействие общине и угрозы. Однако он все равно желал служить бедным людям, которые не могли позволить себе покупать лекарства. Он говорил, что посредством него бедные люди получают помощь и возможность лечиться. Он говорил, что не боится смерти, которая все равно когда-нибудь наступит. Мусульмане Ахмади служат человечеству без какого-либо страха и опасения. Пусть Всевышний Аллах простит мученика Мухаммада Рашида Сахиба и смилуется над ним. Пусть Всевышний Аллах одарит терпением его родных и близких. Следующими я упомяну сразу 2 человек. Амани Басам Ачлави Сахиба и дорогой Абдул Муин Кутейш из Александрии, Турция. Миссионер и президент общины Турции Садык Сахиб пишет: 6 февраля 2023 года в результате 2 сильных землетрясений погибли мать и сын из числа мусульман Ахмади. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Все остальные мусульмане Ахмади, по милости Всевышнего Аллаха, остались живыми и здоровыми. Некоторые из мусульман Ахмади получили лишь незначительные травмы. Амани Басам Ачлави Сахибе было 23 года. Она была мусульманкой Ахмади из Сирии. Она была из общины Александрии в Турции. Она была супругой Абдуль-Муина Кутейш Сахиба и снохой Салаха Кутейш Абу Халид Сахиба, президента общины Александрии. 2 месяца назад она принесла обет верности вместе со своим супругом. Ее свекор спрашивал ее, сообщила ли она своим родителям о принятии ею Ахмадията. Она ответила «да». Она была довольна тем, что ее родители не противостояли ей в этом. Вместе с ней погиб и ее 3-летний сын, дорогой Салахуддин.
Их вытащили из-под завалов через 2 дня. Они были уже мертвы. У нее остался супруг Абдуль-Муин Кутейш Сахиб и 6-летняя дочь Абира. Шамсуддин Сахиб Малабари, миссионер из Кабабира, Палестина, пишет: Амани Сахиба вместе со своей семьей переселилась из Сирии в Турцию. Покойно относилась ко всем с большой добротой и любовью. Она была скромной женщиной. Узнав о важности принесения обета верности, она без промедления сразу же принесла обет верности. Она во всем помогала своему супругу и своим братьям. Моя супруга говорила, что она всегда поддерживала родственные связи со стороной своего мужа и относилась к ним с любовью и уважением. В день принесения обета верности она была очень довольна и прощалась с нами с большой преданностью. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует их. Следующий покойный Максуд Ахмад Мунир Сахиб, миссионер. Он умер 15 января в возрасте 53 лет в результате сердечного приступа. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. По милости Аллаха он был муси. Его отец Чодриджан Мухаммад Сахиб принял Ахмадият в 1974 году. В 1991 году покойный окончил Джамия Ахмадия и получил диплом Мубашир. После этого он служил в разных городах Пакистана под руководством Назарат Исляху Иршад Марказия. С 1998 по 2006 годы покойный служил в Кении. Позднее он вернулся в Пакистан. До своей смерти он служил старшим миссионером общины округа Квета, Пакистан. Он оставил супругу, сына и 2 дочерей. Назир Сахиб Исляху Иршад пишет: он был очень скромным, преданным и трудолюбивым миссионером. Миссионер общины Кветы Абдуль-Вакиль Сахиб пишет: покойный очень уважал людей, посвятивших свою жизнь служению религии. Если он о чем-то не знал, он без всякого стеснения спрашивал об этом. Хотя я был намного младше его по возрасту, поскольку он долгое время служил в Кении, он часто с нежностью вспоминал годы, проведенные там, словно народ Кении поселился в его сердце. Он говорил, что народ Кении является очень скромным и любящим. Президент молодежной организации общины Квета Фарид Мубарак Сахиб пишет: покойный был добродетельным, честным и жертвующим ради общины человеком. Он сильно любил институт Ахмадийского халифата. Когда я узнавал о прибытии в Квету старых миссионеров, я был очень доволен этим, поскольку мы очень нуждались в них. Он мне очень понравился с первой нашей встречи. Когда он прочитал свою первую пятничную проповедь в мечети Кветы, каждый хвалил его. Он был очень гостеприимным. Он приглашал к себе домой каждого человека и хорошо служил ему. Он имел глубокую страсть и любовь к общению. Ее можно было увидеть по его глазам. Когда люди слушали его доклады и проповеди, из их глаз текли слезы. На собраниях и в поездках он создавал понимание важности общины в сердце каждого человека, с которым он встречался. Он обладал большими знаниями об общине. При этом он был очень скромным человеком. Таких людей я встречал редко. Во время его последней пятничной проповеди я заметил на его лице необыкновенный свет. Перед Назим Сахибом Умуми я сказал ему, что сегодня он выглядит очень красивым. Однако мы не знали, что это его последняя пятница. После этого он умер. Пусть Всевышний Аллах простит, помилует его и возвысит его степени в раю. После пятничной молитвы, иншаллах, я проведу их погребальную молитву.
सब के जनाजे इंशाल्लाह अभी पढ़ाऊंगा। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.